Почему центр Балакли? Впервые в Харьковской области, да вообще и в Украине, сердце, вернее, операции на сердце сделали не в Харькове, не в Киеве, а в Балакли. И все, что есть для операций на сердце, на почках и так далее, но так получилось, оно оказалось внутри. Поэтому это все нормально. Тут никаких вопросов нет. И денег с изюма никто не брал. Понимаете? Если мы будем встречаться там скажем через три недели я вам скажу сколько денег взяли с изюмского района и с изюма для полоклея чтобы в центр вот этот создать. но ну, а там палаты уже сделаны техника есть специалисты есть